как адаптовать и социализовать дитя с психофизичными особливостями. Своими напрацовками у областных центра обменялись представники Центра у коррекции на развивающего научения и реабилитации региона. Тут прошел межведомственный круглый стол. Амаль 16 тысяч детей с особливостями психофизичного развития зарегистрировано сегодня в Брестской области. На этот же момент у регионе действует 21 коррекционно развивающий центр. Количество детей, которые тут научаются отримливать допомогу, что год повеличивается. У нас существует хорошая практика по межведомственному взаимодействию с системой социальной защиты. Ребята, которые были детьми с особенностями психофизического развития, они переходят в статус молодых инвалидов с особенностями психофизического развития. Естественно, они переходят в систему социальной защиты. А в системе социальной защиты они попадают в территориальные центры социального обслуживания населения, в частности, в отделение дневного пребывания. У территориальных центрах в области с всеми этими людьми працует добро команда специалистов. Категория этих детей я не буду говорить, что это просто дети инвалиды. Это просто люди с ограничениями, которым на сегодняшний день очень тяжело и проходить процесс адаптации, социализации. Но несмотря на это, у нас в городе. Уже наш первый выпускник перешел в отделение дневного пребывания. три года тому Министерством Адукации был распросован специальный план по переходе выпускников Центра коррекции на развивающего научения и реабилитации у территориальные центры социального обслуживания населенства. А в 2013 году в Брестской области были распросованы еще новые методичные рекомендации. Их и обмерковали специалисты в рамках межведомостного круглого стола. Этот план предполагает несколько этапов, как эти этапы описаны и в методических рекомендациях, и они представляют собой как раз-таки поэтапный переход выпускника, начиная от проведения дней открытых дверей в коррекционных центрах где-то через год полтора года подводятся итоги, насколько успешен вот этот переход э, осуществлен. С 26 выпускников 2012-2013 года 19 перешли в территориальные центры социального обслуживания населенства. На он стал поспеховым, покажет ближайший час. Катерина Страха, Игорь Хвяченя, областные новины, Брест.